Слушай, спиннер, у меня тут появилась хорошая идея. Сейчас же лето, и все уезжают отдыхать на море. Но нас с тобой никто не возьмет. Поэтому я придумал купаться в ванной. Пойдем за мной, я тебе покажу. Интересно. Ну, пойдем посмотрим. Смотри, я набрал полную ванну воды. И для нас это будет как настоящее море. Ну что, ныряем? Это, конечно, все весело, но я не умею плавать. Поэтому давай без меня. Ты чё? Мы же игрушки. А все игрушки держатся на воде и не тонут. Сам посмотри. Видишь, я не тону. Тут так классно. Давай ко мне, не бойся. Ты ведь круче всех. И правда не тонет. И правда, я ведь круче всех. Вот же глупый спиннер. Ну теперь точно я круче всех. Наконец-то этот уродливый спиннер не достает меня своей дебильной песней. Больше ты не крутишь и не круче. Привет! Ты, блин, кто такой? Я спиннер, а ты кто? Я же тебя ванной. Чего? Мы знакомы? Нет, не парься. Странный чел. Кстати, следующий видос про трех кошар, поэтому подпишись, чтобы не пропустить.